Всем добрый ранок, добрый день, добрый вечер. Ой. Новая рубрика. My фаворит car. Ну или статья в селе. Муха летает где-то. Короче, после Карпат я проехал туди, да, Я тут дід, я тут спав, дід тут, Діда нема, я не знаю где. Добре, покажу вам хату или все. це комната там, де ми тут спимо. тут там, на комп'ютер, ну комп та я тут зараз нема. І дивимося телевізор і читаємо книги. Ну, і спальний, ось спальний. Це кухня, політа старая, все старе. Ну, понятно. А тут це на священне. тузик, ванна и мувальник. Покажу вам дальше. Так, ну тут печка горим, так хата, тут, тут тут вещи мы храним. Разные. Уховите. Ну, тут, ну, тут ну, так само, вещи тут храним, но ну, тут обувь, все. Ой, покажу вам двор. Це дідовий джип. Він як, він як він каже, недавно купля... купив, тому що такого у нього не було. Ну і ці теж всі ці, такі самі прикалюха теж недавно купляв для своєї машини. ну для мене, щоб я забрав. Ну, <кхід> ці, Ну, ці, ква про де дід? Где мій ДІД? Алло. Що, вис пройшов якийсь, Подождіть. Привет, внучок. Я тебе никогда об этом не рассказывал, но в прошлом я был заурядным контрабандистом. Я провозил машины через границу, перепродавал и делал все, что было связано с этим. На накопленные кровные деньги я себе приобрел кое-что, но так и не успел полноценно воспользоваться этим. Перед своим отъездом я совсем забыл рассказать тебе об этом кое-что, но сразу напишу. Достать его будет не так легко, как кажется. Я много усилий вложил в то, чтобы как можно глубже спрятать свое честно нажитое имущество. Обратись к дяде Коле, который работает в местном продуктовом магазине. Скажи ему о том, что тебе дошло мое письмо, и он сможет помочь тебе в дальнейшем. Дядя Коля. А нет, то дядя Джека. Джек. А ну, Джек. Якби туди треба йти, надо идти, да? Там якобы продуктовые, як я памятаю. Так, ой, двері закрити треба. Ой-ой-ой, я, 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 я забув, забув, забув. Що тут ще може... ...украсти все. Ні, це нам ще буде потрібно, так, да. Ні. Ну дикого обратно едит. Куди він пропав? Що поліція забрала. Вилі, обратно на пивці си идет Протоктова лавка. Короче, тут все продаете. ну как все. Тут пусто только там. И все. Тут все... Ну, привет. Алло. Боже, замолнять. Боже, Зимой? Алло. Ай, ну и ты нафиг, нафиг, дякую. <coughs> Сколько вот 250 гривень Да Випити 2 нахрен Може не цей Може там інший продуктовий магазин є. Може быть я не знаю Ну це якесь наглий, Потому що за воду дети блять В самому Карпатах там дешевше було такі караз У ч освіли Потерячу ще сказав що высты Тоже а ну потом бабалак хорошо. Покажу вам машину, которую мне показал оказав сегодня заберем, а да, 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 да. <coughs> ну и вот Да-да-да, Жигуль, да-да-да. Ну, другой гонщик бы забран Вот на чем всякую Ну, я как бы тут все его помпинать. ця машина нормаль... нормальная, нормально не с у была в Карпатах. Вы запытаете, откуда я это знаю? Потому что дед на нем якобы как ехал, просто ради прав, просто чинный полностью. Аску Ой, я сам лично на нем ехал, дедом. Но только дед Ройлс, а я сидел и смотрел. Но это уже давно было, я еще бил мелком. Да господи, блин. <сих> ну, все сиденья, поставить треба. Я не знаю твоя команда, потому що, каз, це не Жигуль, или Жигуль. Ну потому що вони трошки трошка на наводит, але це не «Жигуль». це навіть не Копійка. Я сам не знаю, що це. Ну, я хочу нормально забрати машину, а, ну він просто купля, може я приїду, буду на ньому тут гастануть. Дело буду. <кхем> це тіталь? Так, ну якщо я забирав машину в пікапі, ой, вон. Тут, наверное, надо забрать, он тут уже забранный, И это радует меня. И последнее. Капот. подождите. А, комбинатор требуется. И радиатор. Как бы так треба. Опа, и радиатор надо взять. А, ну. И что-то не ставается, подождите? Господи, блин. Оп. Блин. Я поломал что-то. Я что-то поломал. О. Радиатор, нам будет нужен. Чтобы охладить машину. Ну, то есть тут я продаете еще машины. Я хочу купить себе, например, там... Какие-то машины я Сам не знаю, какие, но сейчас проверю. Но это вот не будут нормальные. Ага, ага нормальные. Оп, Так, надо фари задні поставить теж. Я тут займаю телько време, но я сейчас ключу камеру, якщо заберу. Все, забрав цю легендарну машину. Жигули. Тут... Так, е, ну тепер колеса. Я думаю надо ставить старі, потому что тут е, чому прикол тут резины. Майже немає, я не бачу. Но прорезы ее тут є. Сейчас поставим. Так, куда? Усюди треба. почему белые если были и ничего понятно какие-то прокол тут ведь О. а под это прокол тут белые тут нормальные и непонятно непонятно то я не знаю тут надо платить за коммуналку да не я думаю треба Надо еще канистру надо заправить, вот Все, все закончилось, да, да Наверное. А как закрыть? А как закрыть? А как закрыть? А как закрыть? Добро, канистры заправлю. Я вам покажу заправку тут местную. Самая краша. Заправка, ну, вечер, ну, ничего. Чиняем ворота. Ну, и заводим машины, к чему она заводит Так оно. Ты на как ты как сейчас жопу. Так оно. О, нормально, нормально, надо назад. Оп. Ну, ладно, Эм. О. Нормально. Надо закрыть. Чтобы... чтобы никто не украл ничего. Что-то. Закрыли ворота. И Покажу вам и заправку, и на весь, и работу. Сейчас вот покажу. Все, все, расскажу, что я все знаю. Так, оно. Ну. Оп. Ну, я вам показывал, то пароидом показывать вам. Эм, Там-то бензин продаете. Якобы поворот не всегда дальше. Вот что ты поворачиваем. Тут такие костя, я просто ось, тут заправка. як він працює, то поздно, а. ну вот Все. Тепер беремо, відчиняємо, і беремо цю штуку. вставити, Ну і заливати, А колька, койка. ох Ух блядь. Я хочу подтвердить, я хочу проверить, сколько литр кофты. Литр 99, 96. 99... Дорого, дорого, дорого. опять 5 литров. Ой, господи. За я могу... А, на то еще... А, ну, кони Так, а ну, пистолет, иди сюда. Надо еще там надо забрать все. Там... Же. А, ну, сюда... а ну сколько сюда влезло, мне интересно. Больше это уже да? Что, 10 литров? Не, да, 10 литров. Что, 15? Денег находу сюда. Хуска за там бесел. За сколько там? За 20 ветерю, за всі мої Хорошо, хоча би 5 хочу купити все мои деньги. Хорошо, по 5 литр. Хочу купить все. Так и тины еще в бок и помилуй. Рально, бачили типа. А ну иди сюда. А, надо закрыть еще. Оп опача. Так, эм. ты вот вам кинув. Так, пошла короче. Спать не хочу по двум причинам. Я уже поспал. Потому что О, ну. Покажу вам тут местную работу. У то есть вона только вона, вона ступна, тому що скажу історію. Під, під час радянських часів тут ну, була коротше, ангари великі. І вони купили очень много таких радянських. Які, ну, наприклад, ем... телевізор старий... Ем, ой, пропусти поворот. Е, старий телевізор радянський пилку. пазлы, разные вещи радианские, ну прям, я вы сами сами побачите, она захлопывает, надо проверить, сколько у нее живет. Пошли. Ну вы сами побачу-то. Например, М. Эм, ось Almas revisor сделано в СССР. Потому что вони очень много накопили старых вещей. Ну, радянский сейчас распался. А куда их девать, вони не знають. Ну и просто вони, у них там пилиться, пилиться и все. Это такий заказ не до... На такий заказ. Саме дороги, дорожче, по. Обачите. Тетри 4 и 2 якай пылка пазлы рядятки. ну Давайте пазли возьму ой. Їх, тут багато їх очень много. И надо поехать аж туди, в інше село Ну их тут це но Ай, Опа-ча, опа-ча, закрыто. Вы на только один заказ даете, и все, что минус, минус. Стволики, что? Взял, такие и О, Ооо. Надо свет включить, подождите. А ну, а свет я включить? Закрыто. А как свет включить? А как свет включить, Аля? Да, вот здесь тут. Господи, увеличены. А как все включить его? Алло. Не дает включить ты свет. Вы что, гений? А как свет включить? Так, ну, проводкой может проблем. Ну, разберусь, хорошо кофе, хорошо, хорошо, поедем, я думаю. А, о, о, я понял, о. Всё. Едем на заказ. Выбачите, что поехал через, через дорогу, а через цену, но, ну, так быстрей. Э, хоть ст... хоть же Жигуль старый, но едет нормально. А, ух ты Дороги маленькие. Надо выехать на дорогу, самое главное. Там ты, ну, все. Короче, дорога хорошо. Оп. Т на иншем бочке. Так, оно. Ось тут еще одна заправка, и ось там за ним машины продаются. тихо, тихо, Так оно. Все. Все. Так, оно что тут продается? Так, я не помню, или это АС, короче, это как бы москвич, но только ли это какой-то как новый. Потому что это АС. А який я уже не помню. Тут еще у его. 50 тысяч гривен. 45 тысяч гривен американские машины. 65 тысяч. 80 тысяч. Нет, у меня хватает чего машины. Ну, передняя приводная, якобы она передняя приводная. Добро, поехали дальше. цены я могу прям... Ну, прям, ну, в ну, эту неделю. Mm -hmm. Такие тины. чего господи, прости. Я еще водитель, прошу классный тихо. Опа. Опа, опа. Тут такие дороги. Что вот, ось. вот. сюда и треба нам. Так, поворот. ты поворот и стопе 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 так оно заказывал я про так пазлы фуфловские натя или это бабка заказала может быть и сколько ну что тысячи Хватит Оп. Надо их от этого А ну надо зад заднюю передачу включать. нифига Не фига на чика, Тихо. Тихо, тихо. Оп. Нормально, нормально. Тут так само магазин хочу я. Так. Одна сеть магазинов тут. Все. Вы Выезжаем на дорогу, самое главное. Ну и так до дома. Надо еще запытать у тебя дети Коли или дети Джека? Какого там зовут, я не понял. И где они? А что он газует без меня? Что за херня? И не газует без меня. Це машинами, без меня газует. Ну, Вы бачили, він без меня просто газував. Ну и поверначивал. Я ничего не тыкал. Я даже на газ не тавлю, а он едет сам. Це машина машинами. Надо тут еще проводки розібратися. тут всем надо разобраться. Машина старая. Вот сюди там треба. Так. Тут стой не на это сейчас? А ну. Алло, дядя Коль. Алло. Привет. Как у вас дела? Ты о чем? Давай поподробнее. Здравствуйте, пришли лист от дедуся Зворонь. Здравствуйте, на Майе. Вин на нем написал, что передал вам что-то, що что поможет мне найти его речи. Я да, помню, он дал мне странную карту. В ней были какие-то странные метки. Сколько не размышлял, так и не смог понять, в чем суть. Вот, если уж твой дед написал ⁇ отдать, то держи. Так оно. Ну. А, крестики и надо по ним шукать эти вещи, да? Я так понял, да. Добрый, дякую вам, дякую. Ну только перестаньте развонять российскую. <свист> Ты меня на Да на спальне, Дай мне воды. Или воду у а вас вода странным запахом ее. Завтра, братом понятно. Вода купить. Ну и консервную банку дайте мне. Так и тин еще, такое чувство. Я деньги рублю. А что вы тут бургер продаете? Ну да. Добре, дякую, я пошел. Добре, пошли. Ай, быть можно в Рима. Давай, не. А ты то стоишь. Ну, пошли. И этому обратно туда. день на ведь прошел, ночь прошла, а я еще спать и не хочу. Оп, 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 оп. Такое, а? Подожди, ну ты как заехать, так? Надо левый выйти и чинить ворота? Оп. Можно заезжать, я думаю. поехали. Оп, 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 оп. А едет, идите, все. Красота. Машину захушать треба. Набул. Ну и хороший. Все. Ну, все, я думаю. Показал вам все и на нашу карта. и как надо разобрать, что она на... означает. Я и надо понять, где, кто, что ну и заработать деньги. Я, я, так понял, он продавал машины. Я только зараз его сведу. А под этот смысл я... Да, я... нет секрета, мы. Но... Добрый пацан. Пос... Понятно, добрый. Я, посмотрю, добрый. я посмотрю телевизор, в чем включится якость. Добрый. Вот я заканчиваю серию. Всем... Я хочу еще смотрел. Всем пожелаю удачи. Всем пока.